Знаете, я говорю, люблю говорить, по милости Божьей мы не исчезли, и мы на этом месте. Это не наша заслуга, а заслуга Господа нашего Иисуса Христа. Потому что Его милость обновляется каждое утро. За это давайте скажем, слава Богу. Слава Богу. Мне сегодня хочется так поделиться Словом Божьим, то, что говорит Господь. И знаете, сегодня Господь говорит к израильскому народу, также к определенному, определенной группе людей, говорит, и также к каждому из нас. И мне хотелось бы зачитать это Иеремия 18 глава. Может, вы слышали это, может быть, нет. Я прочитаю и поделюсь своими размышлениями то, что мне положил Господь на сердце. Слово, которое было к Еремии от Господа. «Встань и сойди в дом горшечника, и там я возвещу тебе слова мои». И сошел я в дом горшечника, и вот он работал свою работу на кружале. И сосуд, который горшечник делал из глины, развалился в руке его. И он снова сделал из него другой сосуд, который горшечнику вздумалось сделать. И было слово Господне ко мне. Не могу ли я поступать с вами, дом Израиля? Подобно горшечнику всему говорит Господь. Вот что глина в руке горшечника, то вы в моей руке дом Израиля. Знаете, мне бы хотелось еще зачитать одно слово. Это начало книге «Бытье», 2 глава, 7 стиха. «И создал Господь Бог человека из праха земного, и вдунул в лице его дыхание жизни, и стал человек душою живою». Знаете, если читать, я смотрел много словарей, и в одном из словарей прах – это есть глина. Глина из арамейского языка, на арамейском прах – это есть глина. И не просто глина такая, которую можно в карьере накопать, это красная глина, которая содержит всю таблицу Менделеева. Можете представить. Но одно есть но, она мертвая. Потому что с этой глины мы были созданы. И Господь думал дух жизни. И мы стали живой, живым организмом, живым человеком. И это горшечник, это есть Господь Бог. А сосуды – это мы есть. И знаете, если мы откроем Писание к римлянам, 9 главу, 20 стиха. «А ты кто человек, что спорит с Богом? Изделие скажет ли сделавшему его? Зачем ты меня таким сделал? Не властен ли горшечник над глиною, чтобы из той же самой, из той же смеси Сделать один сосуд для почетного употребления, а другой для низкого. Знаете, Господь делает сосуды. Есть для, и как только что я прочитал, для низкого употребления и для высокого. Для низкого употребления были созданы фараон, которое сердце было ожесточенное. Господь посмат... пострамил его и вывел израильский народ из египет ну, с плена, с египетского. Также Иуда был для низкого употребления создан, Хотим мы этого или не хотим. Ему было дано право покаяться. Но он не покаялся, он только раскаялся и пошел погибель. Он был в низком употреблении. Также Пилат в низком употреблении. Почему вы скажете Пилат? Знаете, Пилат сказал, я умываю руки. Это не я, я не виновен в смерти этого человека. От него зависела от Пилата жизнь Иисуса Христа. Он бы мог жить, мог бы отпустить. А как в нашей жизни порой мыкают, в каком-то споре, я умываю руки, вы судите этого человека. И вы или вы разбираетесь с этим человеком. Хотя твое мнение могло быть решающим. Могли этого человека помиловать и не наказать. И так далее и тому подобное. Это тоже является грехом. Это низкое употребление. Но Господь не хочет, чтобы мы были в низком употреблении. Господь хочет, чтобы мы были в великом употреблении. Чтобы мы были прекрасными сусудами. А как быть прекрасным сусудом, знаете, если взять, к примеру, вот этот кусок глины, он как камень, да? Ну, мы убрали с него травку, какой-то мох там. Осталась глина. Она твердая. Так человеческое сердце, которое не знает Бога, которое не встречается с Богом, которое не хочет слушать о Боге, оно мертвое, оно каменистое, туда ничто не упадет. А если в эту глину взять чуть-чуть добавить, как горшечник добавляет, чтобы его кружить, сделать какой-то сосуд, чуть-чуть водички, его размятил, помятил, оно мягенькое остается, хорошее. А вода в Слове есть Слово Божье. Оно живо и действенно. Знаете, Слово Божье, я зачитаю, это к евреям, 4 глава, 12 стих. Ибо Слово Божье живо и действенно, и острее всякого меча будет до родного. Оно проникает до разделения души и духа составом мозгов и судит помышления и намерения сердечные. Вот что делает Слово Божье. А это Иоанна, Евангелия. Мы читаем первую главу. Вначале было слово, и слово было у Бога. И слово было Бог. Это есть Иисус Христос. Если ты слушаешь Слово Божье, и оно касается твоего сердца, и ты выходишь и каешься, или даже сидя еще, когда, если мы читали Писание, Деяния Святых Апостолов в 10 главе, когда Петр проповедовал в доме Кардилия, они уже умилились сердцем, услышав Слово Божье, они покаялись и начали молиться также на языках. Духом молились. Это первый только этап, а их четыре. Первый этап, когда ты каешься, принимаешь Бога, твое сердце становится мягким. И потом это кружало, это есть прообраз Иисуса Христа, где горшечник тебя ставит на него и посередине ставит, если на краю оно сломается, этот горшок будет не в почете, он не годен будет, ни в каких, даже водички не можно будет набрать, оно поломается. А чтобы было хорошее, ставит гончар его на середину, на Иисуса Христа. И тогда Иисус Христос в твоем сердце начинает работать, чтобы ты был в почете. Это есть четыре почвы такие, вы все это слышали, все знаете, вы знаете, услышать об Иисусе Христе и поверить, это еще не все. Нужно услышать, поверить, принять, а потом еще исполнить. И когда мы это делаем, исполняем, наша жизнь меняется, и мы меняемся. Знаете, есть Марка 4 глава, Тут есть четыре почвы. Я прочитаю, чтобы вам понятно, если, может быть, вы не слышали, может, не знаете. Мы давайте посмотрим, обратимся к Слову Божьему. И когда сеял, случилось, что иное упало при дороге, и налетели птицы и поклевали то. Иное упало на каменистое место, где много было земли, и скоро взошло, потому что земли, земля была неглубока. Когда же взошло солнце, увяло и как не имело корня, засохло. Иное упало в тернистое и выросло и заглушило семя, и оно было, не дало плода. А иное упало на добрую землю и дало плод, который зашел, вырос и принесло иное в 30, иное в 60, иное в 100. Вот мы прочитали четыре почвы, да? И что же это за почвы такие? Дальше читаем когда Иисус Христос объяснял своим ученикам, все эти слова есть. Все эти слова есть. Посеяние при дороге означает тех, которые сеется слово, но к которым оно услышит, тотчас приходит сатана и похищает слово, посеянное в сердцах их. Ну и сегодня приходят, послушал, вышел и сразу забыл. Так как в зеркало посмотрел, ура и хорош, увидел себя. Ну, я изменюсь. Вышел с дома молитвы, встретил друзей, подруг и зажил измениться. Сатана его похитил. Посеянные образом, посеянное на каменистом месте, означает тех, которые, когда слышат слово, тотчас с радостью принимают его но не имеют в себе корня и не постоянны. Потом, когда настанет спорт или гонение за слово, хочет соблазняться. И такое бывает, знаете, когда говорят, вышел, да что ты то штунд пошел, ты куда пошел, схаманись. А что такое штунда? Это час молитвы, когда мы сегодня вот уже трижды или четыре раза молились, да? Это слово. Когда ты приходишь домой и молишься, это с немецкого языка. А люди, которые не знают, сразу тормоз такой включают, знаете, как вот, вот коня за потянул, и он встал. Да не, я туда не пиду. Там, наверное, штунды какие-то. я так пошел, но я там ветром занесло, то что веры нету. И не пошел. Ушел в сторону. Не так ли? сколько таких преткновений ставит сатана, чтобы тебя увести от истинного пути, чтобы ты не слышал Слово Божье, чтобы ты не молился, не учился здесь, как правильно нужно молиться, славить Господа Иисуса Христа. И лукавый тебя отводит, похищает тебя то, что тебе дает Господь. И Господь дает даром. То, что ты за деньги не купишь. Смотрим дальше. Но в которых постельное в тени означает слышащих слово, но в которых заботы века сего, его богатством и другие пожелания, входя в них, заглушают слово, и оно бывает без плода. Знаете, хожу я сюда в церковь, хорошо здесь поют, я пою славлю Бога. Забором еще крещение принимать, ну покаялся. Там же вроде спасен. Зачем мне дальше идти? Мне надо еще жениться, дом построить, машину хорошую купить, семью, огородик так, гектара пять. Маленький. Пробегу, а дальше не добегу, еще шапку кину. И там бурячки посел. Или огурчик, брат, скажем. А в церкви для Бога времени нету. Для города есть. 5 гектаров обработать. Прошел, согнулся. Лег, не знаешь, разогнулся или нет. Под кровать вроде разогнула. А машина, наш машину помыть, надо подремонтировать. А слово читать мы. Да, завтра почитаю. И завтра так тянется очень долго. Потому что богатство, жадность, скупость, она уводит в сторону от Бога. Ну, пойду, в воскресенье послушаю. Послушал. Ну, все, с завтрашнего дня жизнь меняю, а ничего не меняется. Забота о желании своем. А еще же надо сходить к себе, жену нужно же найти хорошую. Машина уже есть, дом есть, огород есть. Знаешь, еще, чтобы жена на огороде работала, чтобы здоровенькая была, крепкая. А про церковь, про Бога забыл. Так бывает в жизни. Печально, но это факт. Когда говоришь людям, особенно когда богатенькие чуть-чуть, да, я успею. У меня сосед был, ну, мы дружили с детства. Я его... С девчонкой познакомил, женились, сын. Операцию 19 лет назад сделали на сердце. Прожил 19 лет. Фатался за жизнь как мог. Я говорю, пошли к Богу, пошли в церковь. Да не, Славик, у меня жена, ребенок, сын какой, красавец, машина, Ауди, дом, все есть. Знаешь, молодости не пришел к Богу, в старости уже поздно. Я говорю, да никого не поздно, чего ж ты хватаешься за жизнь, вдруг в больницу, вдруг чего, таблеточки. Ну без этого же нельзя. Я говорю, без этого можно, только без Бога нельзя. Представь, куда ты попадешь? И в четверг похоронили. В среду позвонили. Ну что, ты идешь к нам на общение. Посидим, пообщаемся. Сейчас приду. И не пришел. Лег сыном в комнате, ему плохо стало. Сын зашел, думал, спит. Взял зарядку и пошел. И так Господь сделал, что он пришел. Сын приехал как раз с передовой в отпуск. И сын хоронил его. Так вот в жизни бывает. Человек хватался за жизнь, хотел красиво жить, чтобы все у него было, а к Богу не захотел идти. А слово слышал, и это слово будет его судить. А судить будет Иисус Христос. Это печально, но это факт. Сегодня с каким то сердцем пойдешь, почетным сосудом ты будешь или непочетным. Принял ли ты сердце свое Бога или не принял. Все зависит от тебя. От других не будет зависеть. За тебя мама не будет давать отчет перед Богом. Ни папа, ни дедушка, ни бабушка. Ты сам за себя должен будешь ждать ответ. Принял ли ты Бога в свое сердце или нет? Пошел ли ты за Богом или нет? И последняя почва очень хорошая. Прекрасная. А именно на доброй земле означает тех, которые слушают Слово и принимают, и приносят плод. Одни в 30, в 60 и в 100. Принесешь ли плод или нет? Будешь в почете или нет? Господь хочет, чтобы каждый из нас был в почете. Господь каждый хочет, знаете, простой пример. Если ты даже в Доме Божьем, и ты уборщик полов, моешь полы. Некоторые там думают, что да, там полы мыть там. Подумаешь, каждый может. Вот пастырь служитель, вот дьякон служитель, вот евангелисты, хор, вот это они служат. Вот евангелисты, проповедники, вот молитвенники молятся группам. А что я там полы мою? А если ты моешь как для Господа, и пыль протеряешь в доме Божьем. Люди приходят, и приятно сидеть, прекрасно, чисто, аккуратненько все. Ты тоже в почете. Не забывай это. Господь любит тебя одинаково, как меня, так и тебя. И Господь хочет, чтобы ты сегодня был в почете. С каким ты сердцем сегодня пойдешь? С пустым, с каменным или с мягким, платяным которая приняла Бога и которая решила идти за Богом и служить Ему верой и правдой. Аминь.